Так, всем добрый день, добрый вечер, кому как. Вот квартира 33 квадратных метра, площадь по установке регулируемых полов. Сразу, это прихожая, у нее будет укладываться здесь керамогранит толщиной 9 миллиметров. Далее кухня налево, комната маленькая направо, там будет ламинат. Соответственно, мы должны подготовить основание так, чтобы после укладки ламината 10-миллиметрового на подложку 3 мм и укладки керамогранита при наклейке 9-миллиметрового на клей было все на одном уровне. Сделать это несложно. Так, вот мы зашли в коридор, стоим в комнате. В коридоре мы должны установить лаги регулируемые, 5 уже установлено. Это контрольные лаги, на них выводился уровень. Потому что в чем сложность? Дверь апартаментов открывается вовнутрь. Соответственно, мы ограничены по высоте, и каждый миллиметр для нас имеет значение. Тут точно имел значение. Вот сейчас эти 5 лаг, которые, видите, уже спилены, крепеж, анкера лишние спилены сверху, они уже настроены миллиметр в миллиметр. На них будет прикручиваться фанера 18 мм, далее будет прикручиваться гипсоволокно толщиной 10 мм. И мы получаем идеальное основание под укладку керамогранита, под наклейку. Кафельщик просто будет доволен стелить полы, кафель клеить на такую ровную поверхность. После наклейки керамогранита по расчетам у нас под входной дверью будет порядка 5 мм при открывании между кафелем и дверью. Вот такие вот точные хирургические расчеты. В комнате только что забурили. То есть напомню, лишний раз напомнить несложно. Мы используем 2-метровые лаги, мы их производим. Многим рекомендую, кто хорошие такие лаги найдет, используйте их. Они удобнее при использовании фанеры 1,52 м на 1,52 м форматом, чем 3-метровые. Поэтому рекомендую. Кому как, в общем. Мы только с ними работаем на своих объектах, и у нас также клиенты их укомплектовываем, наши же лаги собственного производства. Забуриваем всю комнату, то есть забуриваем первую, 4-е отверстие и наживляем, таким образом используем анкера, те же самые наши, и тормашками их, чтобы не сдвинулись. Когда забуренные крайние отверстия, забуриваются все остальные промежуточные, 2-е, 3-е. То есть раскраивать можно как угодно, как фантазия позволяет. Нужно учитывать длину, ширину помещения, само собой. Здесь вот не хватает нам чуть больше метра, да? Можно лагу попереть пополам и таким вот образом установить ее. Так как фанера все перекроет, будет все четко. Не обязательно двигать прям вплотную лага к лаге. Кто как хочет. Но никак не отразится на качестве изделия, что так делает. Используем шаблоны, то есть нужно обязательно нам лагу 1/5, все на 5 она бывает, видите, 1, 2, 3, 4, вот на 5. Она у нас по шаблону ставится, написано 1,52 м, это ширина фанеры. То есть на этой лаге, на этой полосе будет стыковаться лист фанеры. Все понятно, то есть напомнили. Вот здесь фанера будет на 1 см, на 10 мм выше, чем в коридоре. Когда в коридоре гипсоволокно прикрутится на фанеру 2-м слоем, у нас ГВЛ, уровень пола ГВЛ гипсоволокна в коридоре и фанеры будут на одном уровне. Так как я уже говорил, что на польное покрытие фактически одинаковой толщины, при наклейке клея, подложке 3-ечки, все сойдется идеально. Далее пройду. Здесь сразу же, так как будет тоже стыковаться именно в этом промежутке под углом, да, с угла на угла стен, ставим также 2 лаги параллельно друг другу, то есть поближе, для того, чтобы исключить всякие там прогибы. Прям вообще будет идеально. Хотя можно было их не ставить, так же было бы прочно, но так я делаю всегда. Тоже рекомендую, не ленитесь.
Вот эта лага, которая у нас уже которая на территории кухни будущей, она у нас на высоту 10 мм выше, чем лага, которая вот еще в коридоре, параллельно ей. Понятно, да? Ну и дальше потом, там, когда это переедем, готовое помещение, дальше там будет все установлено, снято. Затянули крепеж анкера и настроил контрольную лагу, уровень этой комнаты. То есть он на 10 мм ровно больше, чем уровень лаги в коридоре. Потому что в коридоре прикрутится ГВЛ 10 мм и будет один уровень. Фанера в этой комнате и в коридоре будет на одном уровне. Вот есть два уголка, где можно посмотреть. Вот в коридоре видно, что метка идет 12 сантиметров, а в комнате лага на метке 11 сантиметров. Остатки шпильки спиливаются, лучше болгаркой. Коридор уже спилен полностью. То есть болгаркой пилим наполовину шпильку, потом надламываем ее. Хорошо работать с ровными, сухими лагами. Поэтому сами их производим, всем предлагаем. И рекомендуем всем именно двухметровые. Поверьте, нет такого помещения, где двухметровая не была бы удобной. Удобно во всем. И перевозить, и разгружать, и не поведет ее никогда. У нас тем более не клеевые. Ну, либо выбирайте лес сами хорошо, бруски смотрите, выбирайте. Вот так вот подпилили болгаркой на 50% глубины. И вот так вот сломали. Ну вот осталось шумоизолировать, утеплить минплитой и укладка фанеры. Потом в коридоре вторым слоем гипсоволокна. Все утеплено, выставлено. Начинаем фанеру стелить. Лучше применять для 18-мм фанеры саморез размером 4,2 на 65 мм по дереву. Черный очень хороший. Именно 4,2, не 3,8. Предварительно лучше фанеру засверлить 4-мм сверлышком. Брусок не сверлим. Аккуратно нужно знать, где у нас коммуникации, трубы, потому что лаги очень низко. Тем более под шумоизоляцией это ничего уже не видно, поэтому заранее нужно помечать по стенкам. Ну, то есть у кого какие мысли по этому поводу, так и делает. В общем, несложно. Главное, саморез проходит насквозь, порядка 7 мм выходит снизу фанеры. Нужно быть аккуратным. Но это несложно. Если знаешь, то ничего не повредишь. Так, один край фанеры выше другого на 10 мм, как все и рассчитывалось. Прикручиваем гипсоволокно в коридоре, и будет ровно на одном уровне. Фанера в комнате и гипсоволокно под кафель в коридоре. Так, начали прикручивать ГВЛ. Нужно его прикручивать саморезами для ГВЛ. Двойная резьба у него. 35 мм длину используем. Ячейками от 20 до 25 сантиметров.
В кухне также лаги забуриваем 1, 4 и потом промежуточные 2, 3. Выставляем на уровень уже ранее выставленной контрольной лаги на 1 см выше, чем в коридоре. По поводу раскладки лаг. Длина и ширина кухни 3,10 на 4,10. Очень удачные размеры. Но вот эта крайняя лага, 9 вдоль стены, она тоже считается стыковочной. Потом будет вставыш к стенке ставится 4-5 см шириной фанеры. То есть 2 целых листа и чуть-чуть. То есть нет смысла было лаги ставить поперек. Многие так делают. Зачем, непонятно. И вот, так как 4,10, ровно 2 лаги по 2 метра. Очень красиво. Вбили анкера и нужно хорошо затянуть. Мы используем для этого мощную дрель 1000 Вт и специальный ключ профессиональный. Ну, кто сам себе собирает полы, нужно затянуть, не лениться, ключом. Рукой затянуть, гаечным ключом. Так, полы полностью готовы. Осталось в коридоре до конца прикрутить ГВЛ. Кухня установлена полностью. Комната. И можно посмотреть, как все четко получилось. Разница между комнатой и коридором, между кухней и коридором. Так, вот видим, отметка ровно 10 мм. И гипсоволокно тоже 10 мм. Посмотрим, что покажет линейка кухни. Тоже видно 10 мм. Все четко. Вот и закончили. Установлено ГВЛ. И все на одном уровне. Нужно клеить кафель, керамогранит, укладывать ламинат. И будет все на одном уровне. Ну вот, пришло время показать всем результат. Как на наших полах регулируемых лежит ламинат. В коридоре керамогранит. В комнате ламинат. Все было сделано на одном уровне. Вот он результат. Как стыкуются ламинат и керамогранит. То есть заведомо фанера там, где керамогранит делалась ниже, для того, чтобы прикручивалась ГВЛ. Потом при прикручивании ГВЛ все совместилось. Учитывалась толщина ламината, толщина керамогранита, подложки, клея керамогранитного. Вот такая красота получилась. При этом мастер, который клеил
керамогранит укладывал ламинат, утверждал, что было работать очень легко. Гребеночкой наносился клей и укладывались плитки. Все получилось четко, без всяких погрешностей. То есть, еще раз повторюсь, что перепад по всей квартире не более 2 мм. Ну, можно утверждать, что миллиметра не больше. Абсолютная хирургическая точность уровня. Вот. Совмещение также с санузлом